Я сейчас иду гулять по нашему району. Поснимаю оттуда. Видно наш дом, на мои окна. Пойду погуляю. А то я все из окна, да из окна снимаю. Погода замечательная. Плюс 16. Посмотрела я. Сегодня 16 сентября 2020 года. Наш двор. Такой вид. Пойду к новостройкам, подойду, поснимаю поближе. В офис продаж зайду. ЖК Ильинский, 17, ЖК Селигер-Сити. И погуляю по нашему району. Пока так красиво и тепло. У нас не всегда так красиво. Это не центр Москвы, где в любую погоду замечательно. Ах, какая погода. Пойду, похожу по нашей округе, поснимаю. Наш дом с этой стороны. Вот ремонт делают. Ремонт фасада. Здесь наш двор. Ах, как. Вот, приступили. Скоро с этой стороны, с той стороны делают фасад нашего дома. Да, наш двор. Соседний дом. Так, я сейчас пройду через детскую площадку. Вот здесь мы ходим. Пока детки не гуляют, я покажу эту детскую площадку. Хорошая детская площадка в нашем дворе на 4-5 домов. Вот это, эти две площадки. Вот какая красота. Жаль, что раньше не было. Такой красоты для деток. Ах, какая площадка возле нашего дома. Вот он наш дом. Детская площадка. Приходится нам ходить вот здесь по детской площадке. Здесь дорожка у нас появилась. Очень удобная. И мы теперь ходим через детскую площадку. Хотя это плохо, детки играют, и мы ходим. Взрослые. А ходят многие, там дорожка. Как раз дорога к метро. Вот надо бы вот здесь сделать тропинку. Или вот здесь. Вот здесь вот так, туда. Чтобы не мешать деткам играть. Очень хорошая детская площадка в нашем дворе, которую я снимаю из окна. Вот там мои окна.
оттуда снимаю, наблюдаю. Да, изменяется наш дом. Скоро не стыдно будет показать. Да, вот оттуда я. Ах, да, действительно, мои окна. Да. Да, и вот нам здесь сделали вот от этой дорожки вот туда. Вот люди ходят. Мы бы не мешали деткам гулять, играть. Но нам никто так не сделает. А надо бы вот туда. И там закрыть выход прям к машинам, получается. Да, вот одна детская площадка в нашем дворе. Очень хорошо. Не было раньше. Вот так смотрятся елочки, которые мне нравятся. Вот они, березки, оставшиеся, прежние. Вот как выросли елочки. Вот как елка выросла. Это люди посадили вот из этого дома. Молодцы. Вот тоже елочка. Можно наряжать на Новый год эти елки. Даже теннисный стол есть у нас. Да, вот одна детская площадка. Сейчас посмотрим на вторую. Это все в нашем дворе. Ага, я здесь полная площадка деток и взрослых. Вот вторая детская площадка. Тоже интересная площадка. А это еще новее. Недавно поставили. Да, очень хорошая площадка. Не буду близко наводить. Возле наших домов. Площадками пользуются детки вот из нашего дома, вот из этого дома. Здесь нет детской площадки. Рядом с домом к нам приходят вот из этого дома и из этого дома. И даже вот из этого дома. Там тоже нет детской площадки. И получается из 5 домов. Вот наши площадки для деток из 5 домов. 1, 2, 3, 4, 5, да. Ах, как обновляется. Да что? И это хорошо. Да, видно мои окна. Пока не дошли до меня. Да, вот мне соседка сказала, что обещает закончить работу в декабре этого года. Меня интересовал этот вопрос, да? 1,5 месяца уже ведутся в подъезде. Вот она говорит, что все работы и фасадные, и в подъездах обещают закончить в этом году. Посмотрим. Да. Соседний дом. Тоже 60-х годов. Конца 60-х. А наш 1967 года постройки. 67-го. Да, будет получше.
покажу. Да. Через 3 года капитального ремонта продолжают они заниматься нашим домом. И это хорошо. Пойдем дальше. Вот они, цветочки. Возле этого дома. Да, и здесь цветы. Возле нашего дома нет таких цветов. Да, еще посмотрим на наш дом. Это хорошо, что деревья закрывают, освежает нам воздух. Да, и улучшается вид нашего дома. И это радует. Идем дальше. Дорожку сделали, заасфальтировали. Очень хорошо. А здесь угол срезали. Тоже очень хорошо. Да, давайте посмотрим. Вот здесь бы тоже надо более гладкий переход сделать. Ну, хорошо, что так сделали. Но если бы еще вот тут уголок сгладили, еще было бы лучше. Идите, девочки. Да, хорошо, что заасфальтировали. Ах, да, вот немножко мешает. Вот здесь бы угол сгладить. Было бы еще удобнее людям. Немножко мешает этот угол. Раньше вообще вот угол огромный был. Сейчас удобнее. Все-таки бы еще немножко нужно было убрать угол. Ну, наши коммунальщики и все прочие ответственные, они этим не занимаются. У нас плохая местная власть. Вот отсюда смотрим, да. Нет, не сделают. Им это безразлично. Пока их сверху не заставят, не спустят им. Не спустят работу обязательной. Они делать не будут. Как мне сделали вот с противоположной стороны дорожку к автобусной остановке. Через 51 год ведь сделали. Я живу 35 лет в этом доме. А кто-то живет с 67 года, с момента, с года заселения. Я давно, 35 лет. И у нас не было дорожки к автобусной остановке. Ах. Кому говорю, не верят. Я была. Ах, какая погода, какое небо чудесное. Погода хорошая. Да, вот так выглядит наш дом сегодня. 16 сентября 2020 года. Улучшается вид на наш дом. Так выглядит наш двор. И
поблизости у нас. Там у нас метро. Вот там гостиница Метрополитен. Да, неплохо. Вот здесь цветов много. Кто-то занимается специально. Да, хорошо. Пойдемте еще пройдем. Ах, как хорошо здесь сделали. Хоть так, но лучше стало. И дорожка заасфальтирована, не песчаная. Здесь стоянка. Вот, видно Селигер-Сити. Отсюда, от нашего двора. Красивый вид. А с этой стороны дом Дуэт. Дом бизнес-класса. Уже люди живут. Это какой необычный дом. Особенно на верхних этажах. Уже заселен, люди живут. Да. Здесь школа. Наш двор. Вот мелюзга ездит. Как хорошо деткам. С двумя площадками. С одной стороны, с другой стороны. И в каждом дворе вот такие интересные площадки. В каждом дворе разные площадки. Нет, разные. Сейчас скажу. Так, мы с тобой едем до... Да, улучшается. В чем-то у нас окраина, в чем-то нет. Да. Вот так выглядит. Радуюсь. Заметно изменения, заметно. Лучше стало выглядеть наш дом. Давайте еще пройдем. А вот нам еще и освежают двор. Освежают. Да, глаз не отвести. Как хорошо стало. Наши дома. Да, мой дом. Да, вот так выглядит наш дом. Сегодня 16 сентября 2020 года. Здесь мои окна. И здесь я так давно живу. Аж 35 лет. Да. Вот сейчас не стыдно и показать, и поснимать на память. Да. Ах, какая погода сегодня. Красивый перистые облака. Все, пойду дальше. Долго я разговаривала с соседкой, со знакомой соседнего подъезда. Хотела больше пройти, погулять по району. Придется поменьше. Пойду.
что смогу, успею, поснимаю. А зачем освещают? Вот сейчас я выходила, было 16 градусов тепла. И пыли нет. Вечер уже. Погода не жаркая. Зачем освежают дорожки? Непонятно. Так, ну все, пошла дальше. Вот так поблизости и с земли. Это я чаще из окна снимаю. А вот так с земли. Да. Хорошо. Пойду дальше. Да, теперь освежает с другой стороны. С другой стороны нашего двора. Интересно, откуда он выйдет. Давайте посмотрим. Да, сейчас еще хочется поснимать наш дом. Да, еще здесь тоже не сделали. Да, фасад как-то они делают. Странно. Неровно. Ой, обратно едет. Надо отойти. Ай, надо отойти, чтобы не охватил. Да, он там развернулся и поехал обратно. Так зачем, если сейчас прохладно? Сейчас уже градусов 13. Уже ощущается прохлада. А они освежают. Да, что-то делается у нас. Но не жара же. Что-то делается хорошего. Что-то не делается нужного, из нужного, необходимого. Как дорожку. 51 год не делали. Сделали только вот в 2018 году. А дом заселен в 1967 году. И у нас 51 год не было пешеходной дорожки к автобусной остановке. Вот с той стороны нашего дома. А тут дорожки освежают перед дождем. Смешно. Да, вот такой вид. Любуюсь уже нашим домом. Это было стыдно показать. А сейчас я уже глаз не могу отвести. Ну, когда закончит, я еще, конечно же, поснимаю. Запечатлю. Да. А сегодня 16 сентября 2020 года. Район Западный Тюгунина, Северного округа города Москвы, столицы.